задним умом я стала понимать, что что-то здесь не то. Я, так как, как бы по профессии я йога-терапевт, я очень много делала разных чисток. И когда я пришла в компанию Power Club, и то ощущение очищения моего тела, которое получилось после первых 90 дней, то есть вот 3 месяца я посидела на концепции здоровья, оно до того сильно изменило мои ощущения в теле, то есть у меня ушла лишняя слизь. Я понимала, что это действительно очень много слизи. У меня появилась какая-то легкость, у меня появилась энергия. И я это как-то особо еще не связывала, то есть я не сконнектила, что это действительно связано именно вот с этим. Но когда мой младший сын, он точно такой же аллергик, точно такой же астматик, после того, как он прошел это очищение, получил такие же результаты, я поняла, что, блин, это круто работает, это действительно то самое, что мы искали очень много лет. Потому что бесконечные походы к аллергологу нам абсолютно ничего не давали, мы весна, березы, да, вот как раз май, у нас это вообще был ужасный период, мы старались как-то, в общем, минимально ребенок, чтобы выходил на улицу. По себе я не говорю, то есть у меня был всегда какой-нибудь там бутамол, потом я просто купировала свое состояние. Но когда малыш задыхается, и ты не знаешь, что с ним делать, это, конечно, очень сильно давало отпечаток на, ну, скажем, на психологическом состоянии матери, да, всей семьи, не только матери. И когда у меня ребенок, уже будучи взрослым человеком, 17 лет, прошло это очищение, и он у меня просыпается утром, и у него нет вот этой заложенности носа, и он дышит нормально, у него есть хороший вдох, полноценный выдох, и когда мы перестали ходить к аллергологам, и когда мы пришли к аллергологу один раз и сказали, что, ну, просто пришли для контроля, да, там, в общем, нужно контроль какой-то иметь. Она говорит, у вас все прекрасно, у вас вот анализ по выдоху, я не знаю, как он называется, выдох полноценный. То есть у нас просто реально ушли все симптомы астмы и у меня, и у него, и аллергии. То есть плюс ко всему ребенку было огромное количество сыпи на теле, то есть крапивницы, на продукты питания, на рыбу. Мы попадали с ним в РКБ, в теплом клинике. То есть симптомы у ребенка были очень, как бы, гораздо сложнее, серьезнее, чем у меня. Я понимала, что да, я его родила, и он все, что было во мне, все это какашечка, да, все благополучно переработать. Отличные результаты.